Всем привет, ребят, с вами я, Арик, и сегодня я играю в Helix Jump. Да. Так, что, подождем. Подождем, пока загрузится. Так, загрузилась. Первый level изи, погнали. Блин, я когда буду играть, буду немного молчать, чтобы сосредоточиться. Ну, короче, вникнуть в игру. Так, ребята, продолжаем. Перейти 200 очков. Так. Да ёж! Задолбала. Да ё-моё. Да блин. Сорян, ребята. Просто мне да открыть. Да ёшкин. Да ё-моё. Ребята, сорянчик. Helix Jump. Galaxy, так.
Короче, ребят, я вернусь, когда все настрою. Так, ребят, я возвращаюсь. Вот теперь я не буду торопиться. Да, я не буду во все дырки прыгать. Фу, фу, фу. Ура. Ура! Ури! Я прошел первый уровень. Джем. Ребят, сори, я начинающий ютубер, так что у меня нет денег, чтобы задонатить на адрес. Да. Так, сколько на брата? Сколько я набрали? Уже леле. Да давай, не лагай. Наберите 27 очков. Окей. Хопля. Ух. Да какого лешего? Я вот, ребята, не торопился в том левеле, ну, в первом, и прошел его. Значит, и туда торопиться не нужно. Сори, ребят. Я вернусь, когда досмотрю рекламу. Так, ребят, я досмотрел рекламу. И я думаю прыгнуть. Да ёперная тята. Ёперная тята. Ты задолбала. Да отстаньте, уже играл в него. Жум.ру. Опля. Хопля. Хопля. А тут и случайно линии быстро идут красные эти. Ребята, я думаю тактику. Вот так вот.
Да, как? И никогда не... Ничего. Я ни с кем. Просто сам с собой. Ну ладно, ребята. В следующей серии я попробую пройти второй левел и третий. Ладно, всем спасибо за просмотр. Всем пока. С вами был я. С вами был, как всегда, я. С вами был, как всегда, я, Арик. Всем пока.